Chevrolet Cobalt, стучит клапан адсорбера. Обороты не так работают, короче. То плавает, то тупит. Вот сейчас слышим, щелкает прям. Включаем клапан адсорбера. Алло. И слышим, как он щелкает. Короче, тут говорят, просто надо менять клапан и все. Дроссель грязный. Сняли дроссельную заслонку, будем менять клапан. Как он называется? Клапан системы улавливания паров топлива, он же клапан адсорбера. Хочу обратить внимание на масляную пленку в выпускном коллекторе. И вот выход клапана EGR, вот он, серая вот бочонка, которая вот это выход. И вот здесь все у нас сажа внутри. Понятно, что это в любой машине будет, но вот из-за EGR это быстрее происходит. Сняли клапан адсорбера, его покупали 1,5 месяца назад, по-моему, говорят. Он не продувается, как бы держит какой-то вот оска, но он шумит. Владелец привез вот такой клапан, якобы оригинал, не знаю. Якобы оригинал. Поставим, посмотрим. Просто китайцы сейчас тоже ставят, ну, пишут там и Made in Mexico, и там и Бразилия, там и коробочку хорошую сделают. Здесь вот сделано в Сербской республике, написано Bosch. Сербия, короче. Ну, так держит. Посмотрим. Все, дроссель почистили. Клапан установили. У меня нету клапанов, я их не продаю. Если что, то звонят, пишут там, спрашивают, то Malibu Bar, то еще что-нибудь. Я такое не делаю. Я обычный деревенский парень. Приехал в столицу работать и так далее. Магазина у меня своего нет. Почистили дроссельку, обороты плавают. Сейчас адаптируем. Все, дроссель почищен, адаптирован. 8% как по заводу. Цоканье у нас прошло. Работает мягко. А вот эти недорогие клапана, которые продают там до 20 тысяч условно, вы хорошие не купите за такую сумму. Закуп только у оригинала где-то 25 стоит примерно, только закуп. То есть магазин его по 25 берут. Как они вам его продадут за 15, за 20. И у меня запчастей нету, повторюсь. Что я могу сделать? Я могу только его программно отшить. Кому надоело уже их менять постоянно там, можно убрать и все. И клапан EGR я бы рекомендовал заглушить, потому что там сажи в выпускном коллекторе много. А так ошибок нет.